Привет, помните, я вам показывал электронные камины, которые мы отправляли для нашего клиента, но я не мог показать вам, как они выглядят встроенными. Которые мы отправляли, они, видите, они сверху, то есть они вот так устанавливаются в какую-то полку, в тумбочку, и вот так вот показывают нам огонь. Но также, кстати, есть и другие. Вот видите, здесь с имитацией бревен. Также есть разные цвета, есть разные размеры. Вот. Ну, это, конечно, не очень правдоподобно, но вот из тех, которые могут быть похожи на правдоподобные, вот так это выглядит. Кому-то, кстати, такие больше нравятся, чем вот просто вот такой вот пар, огонь, называйте как хотите. Так что, если вам тоже такие нужны, напишите нашему менеджеру, и мы отправим их вам тоже.